Шаранский район расположен на Бугульминско-Белебеевской возвышенности в западной части республики. Расстояние от Уфы до центра муниципалитета 175 километров. На карте Башкортостана Шаранский район появился в 1935 году. Здесь работают крупные нефтяные и газовые предприятия, уверенно развивается аграрный сектор. Глава Республики Башкортостан Ради Хабиров в рабочей поездке по Шаранскому району. Первая остановка в селе Новоюзеево. В пустующем здании бывшей школы наладили производство геосетки для дорожного строительства и бигбэгов и создали 11 рабочих мест для жителей деревни. Инвестиции в предприятие составили 20 миллионов рублей. Предприятие. А я думал, школа какая-то. Школа была, средняя школа была. А сейчас что? В рамках мало детей было. Мы его продали, оценили, аукцион. А что будет здесь? Туймазинское предприятие выкупило. А, вон как. Здесь будет производство. Вот сейчас руководитель. Вы хозяин, да? Да, добрый день. Да, очень приятно просто. Как самочувствие? Как дела? Рафаэльевич, ну, сейчас в Туймазах живем, я вам докладывался, Геолайн, основное производство у нас в Туймазах находится. Ну вот решили расшириться здесь, вот здание только простаивало, мы его выкупили, вложили здесь более 4 миллионов. Основной посыл был то, что трудовые ресурсы то есть ограничены было, швей не хватает. А вот в Туймазах мне тоже глава говорил, что сейчас начинается проблема с трудовыми ресурсами. Да. И вот основной вот именно вектор был, что вот из-за того, что здесь бы попробовали, вроде прозондировали рынок рабочей силы, вроде есть. Вот поэтапно начали, первый этаж отремонтировали. Наружу пока вот как бы времени не хватило. Ваши местные здесь работают, да? Да. Здесь граница у нас. Да. И Зереклы вот здесь вот, Ташлы. И в перспективе, Рафаэльевич, вот сейчас один человек трудоустроили. А уже пришли? Да, работают. А сколько вот платите швеям? Швеи от выработки. Ну, все равно примерно сколько? Ну, смотрите, если, вот я говорю уже, они только месяц работают, где-то на 50% нормы они вышли. То, что в Туймазах уже где-то на 100% уходит, они от 20 до 40, в общем, заработок такой. Ну, в среднем 24-25 это реально нормально как бы заработок. Но здесь пока... Но они вот за 2 недели первые как бы отработали, 50% нормы вышли, уже по 6 тысяч. Ну, то есть, уже на 24, на 25 уже выходит. Сегодня выходной. Да, пока пятидневку сделали, вот уже как бы стажируется еще там 4 швеи. Вы же их еще учите, наверное, да? Да, они вот приходят, вообще не имеют ни опыта, ничего, вот принимаем, обучаем, вот установили оборудование, вот то, что минимально. А это вот что это? Ну, мы заготовки делаем пока там, в Туймазах, и возим сюда. Но в перспективе хотим, вот сейчас вот резко еще сами уже делаем, поставим, будем привозить рулоны с рукавами, они сами будут нарезать и сами будут делать. То есть и в перспективе, Рафаэльевич, еще вот верхний этаж мы отремонтируем, сделаем, и до 20 машинок можем быть, если 2 смены, там до 40 швей можем трудоустроить. А вообще будет до 80 со всем обслуживающим персоналом. Газ есть, дороги есть. Ну, все, здесь газ подвели. Мы ориентируемся, Рафаэльевич, вот Бакалы 25, Шаран близко, Зереклы, Ташлы, вот этот регион вот по рабочей Женщины силе. здесь как раз работу просят, мужчины. Вот так вот, да? Мужчины трудоустроены, женщины трудоустроены. Так-то было с удовольствием, ждут и нет вопросы. Дай бог, да. Здорово. Ну, пока вроде бы пошло, нормально. Вы сколько денег-то вложили сюда уже? Ну, больше 4. Больше 4 уже, да? Да. Вот это порядок навели потихонечку, да? Здесь вообще был хаос, вложили здесь прилично. Залили по производству. Полы, котельную сделали, газ подвели, воду, водоотвод сделали. Ну, в общем, все. Практически вот. А вот в этой деревне сколько дворов? Это маленькие деревни. Маленькая, да? Около 100 Около 100. дворов. И детей здесь уже нету, да? Есть дети. Они возите их, да? Возят автобус. У нас нашу школу в Зерекла, средняя школа, из Бакалинского района водитель, он сам. Бакалинский район возит трассы, дороги есть проблем нет. 2 автобуса в этой школе, Зереклинской школе. Чем помочь вам можем? Михаил, вот я хочу сразу поблагодарить после Туймазов. Буквально на следующий день Марзаев позвонил. Мы же вчера с ним встречались. Он всех собрал, то есть удивил оперативность действий и так далее. Поэтому вот я уже тогда озвучил управлению, что вот оборотных средств не хватает немножечко на покупку сырья. Фонд развития промышленности тоже, вот мы сейчас по их описи документы собираем, отдаем. Вот на рассмотрение вы им дали месяц, там до 3 числа. Там мы, конечно, им дали баланс и так далее. Он, может быть, не совсем хороший, но было бы все хорошо, бы вы не обращались.
Поэтому, может быть, там есть какие-то преграды будут, я уж... Выходите. Вообще, у нас за этой темой же Шильдяев закреплен, ну, министр промышленности. Да-да-да. А я все равно, вот то, что мы там говорили, оно же мне как поручение, так что оно мимо меня, оно мимо меня не проходит. Я не снимаю их, там же написано, по-моему, мы до 3 июля, по-моему, договорились, да? Да. То есть 3 июля они должны мне отчитаться об исполнении или неисполнении. Если не исполнение, объяснить, почему не исполнено. причину. Поэтому... Еще мы планируем с Илимбетовым встретиться, потому что там очень большой объем. Да. Да, вот эта решетка, ну, пока это как бы сегмент, да? Да. Вот, когда мы ее разворачиваем, вот, шестигранник получается. Ну вот, в общем, вид вот такой он будет. Вот. То есть сейчас вот я слышал, где-то 6 полигонов по Башкирии, да, на рекультивацию готовится. Сейчас вот именно проект рекультивации делается, и вот наши материалы идеально туда подойдут. Где не сыпучие, вот нигде не стоит почва. Да? Слушайте, у меня проектировщик, мы с проектировщиком на следующей неделе встречаемся. И мы... То есть у нас есть вот эта решетка и еще вот геолен, да, вот это... Предложим мы проектировщику, чтобы он проект самый... А с кем вот следует? А вот с министрами держите связь. У меня там какая просьба, вот раз уж вы попали, я через месяц это еще заслушаю на предмет того, или я им побольше, по-моему, времени дал, на предмет, как спрос мы вам обеспечим, вернее, там, реализацию вашей продукции. Я просто одна вот причина, почему такая ситуация, когда в том году, вот почему я М5 заострил внимание, там в Саннах должны были вот мост, и наш материал был заложен там, да, и хотели уже, мы на 30 миллионов вот, сделали вот эту объемную решетку. Но там проектные какие-то ошибки были, и она вообще перенеслась на следующий год. И вот у нас зависло. Сейчас вот пойдемте, я я сейчас эту ситуацию поставлю на контроль. Вы там активнее работаете с нашими, мы и оборотные деньги можем вам давать. Если будете закупать оборудование, знаете, да, у нас там есть компенсации, там части закупки технологического оборудования. Конечно. Да. Но мы уже в лизинг брали, вот мы первую, которую через легальный лизинг компанию, вот мы взяли на 40 с лишним миллионов, вот, сработали это. Сейчас как бы выплачиваем вот эти вещи, поэтому немножко нагрузка вот финансовая есть, понятно, вот, тяжеловато. понятно. Вот, и вот это вот... Самое главное, я так понимаю, вам обеспечить сбыт, да, ведь продукции, это главное. Сбыт по дорожке, ну, в принципе, это вот это нам сейчас немножко оборотки, да, и действительно по дорожке, потому что вот мы на Кавказ, на Каспий, да, дороги поставляем. И вот странно было, вот почему у нас минимально мы здесь в Башкирии используем, да, вот. Хорошо. Ну, сейчас вот сдвигается, вот, после вашего этого указания. Ладно, спасибо, всего доброго, до свидания. Радик Фаридович, скажите, пожалуйста, насколько востребована и конкурентоспособна продукция, вот, которую вы сегодня посмотрели на предприятии? Знаете, она очень конкурентоспособна, потому что он же поставляет... Там проблема в чем? Проблема в том, что мы больше, скажем так, поставляем за пределы Башкирии, а у себя не берем. А хотя у нас тоже очень обширное дорожное строительство идет. А это как раз, знаете, используется как современный метод дорожного строительства, там, откосов, там, оформления и так далее. Поэтому, вот видите, он очень доволен. Мы его сразу вытащили в Туймазах на промчас, я вот когда проводил. И мои коллеги уже начали с ним отрабатывать. Потому что у нас вообще есть системная большая проблема, что производители башкирские в результате не находят сбыта у себя на территории. Мне это очень странно, и с этим мы сейчас аккуратно правим ситуацию. А вот по вашей инициативе же был создан институт бизнес-шерифов, да, вот инвестиционные часы проводятся регулярно в муниципалитетах. Вот они же тоже какую-то поддержку, наверное, должны оказывать. Но я вот сейчас был в Бакалинском районе, там очень активный. Илья Иванович, у вас как, активный? Активный, да? да. Вы по четвергам тоже проводите вот предпринимательские часы там, и так далее. Вообще этот институт, я считаю, состоялся и очень здорово. Он реально дает движение. Мы сейчас сложно, видите, вот сейчас любые цифры, которые мы по экономике будем подводить, они все находятся под ударом из-за коронавируса, поэтому они не объективны. Я думаю, к концу года вот все наши показатели выровняются. Спасибо. Спасибо. За годы Великой Отечественной войны Шаранский район дал фронту более 3 миллионов пудов хлеба. Шаранцы гордятся своими земляками, воевавшими за родину. Среди них 5 героев Советского Союза и 1 полный кавалер Ордена Славы. В рамках программы формирования комфортной городской среды бюсты этих легендарных личностей появятся в обновленном сквере «Скорбящая мать» рядом с центральной площадью райцентра. Глава Башкортостана Ради Хайбиров почтил память погибших защитников отчизны.
мында енді вещь жаңадан ішледік. Мына мында арка сделали специально для победной арка болсын бригадебінде. Мына мынандай шарлар қойдық. Теге антитеррористический нелер. Октябрьский заказали, ал райондарда жоғалып, көп райондарда. Мына, чтобы қазір теге блок жатмасқа. Плитку где брали такой? У вас Плитку мына неде, Октябрьский делал. Октябрьский делал, Біздің Октябрьский промышленный шарлар. Она раньше делали, не в этом году, а в прошлом году не вошла. Это раньше делали. А вот это полностью в прошлом, в этом прошлом году, в 19 году реконструкцию сделали. Заборы специально вот так поставили, такие обзорность был, или глухой забор, ямсыз был трады. 5 героев без номера. 5 героев, один полный кавалер. 6. на такой бюсте прям, да, Да, заказали? все, наверху будет. Все, деньги есть, заказали. В Уфе делает художник. Куда Вечный памятник? огонь решили, ради с этого года больше не, чтоб не тухло. Газпрома удовлетворили. Конечно, Больше не будем электрики. Не потухло. Медный, да, вот этот Да, старый. Конечно, пусть горит. Все, Все же, да. А то 9 майда ян радрикта, синдрик радрик. А халық привык к этому, да? Вообще, что? Хороший памятник сделал. Труженикам тыла и детям войны сделали. Освещение включили, все включили. Все, освещение идеально. Детям войны. Мында улейб залы, қу құярға қолыз, міне тоже без құябыз неде. А там что будет? А там тіге... Это торговый центр напротив. Жоқ, мына біздің тігінде... Yok, мына турадан. Тураға шығабыз, Анда немай. Торговый центр. Торговый центр. Уфимский предприниматель построил 3 года, по-моему. Мындан парк была, мында детские игровой площадки и тренажерные нельзя Человек погулял, позанимался и дальше пошел. А тегенде современный не было. Ну, халық гуляет, ма? Юрий. Ну, әлі не қылғаш, не қылғаш бек өтмей тұр. Ялығы енді. Мында пограничники сами установили, деньги собрали. Вон там, Афганистарға отдельно тоже моторлар. Мына детские площадки, спортивные нелер. Вот здесь детская площадка, да? Все это закрывается, резиновые нелер, мягкое покрытие. Мягкое покрытие. Чтоб ты холок, китты, юрипкиле, деревья крупномеры посадим, огородим, узнай, куда бір площадь была, прогулочная. И мы дальше сейчас... выход к Якадыгане. Мы программу делаем навести порядок во всех центральных площадях, потому что они такие запущенные. Ну, мы хотим вот это соединить, вот и длинные, нормальные. Большая прогулочная. Большая площадь для нашего района. Это экономный акшалар бар, я был асфальт штаток. А был немел тоже торговый? Торговля была, Райповский, здание типовой. Все частные. Кафе бар, Райповский был, Райпотребсоюзный. Они пока стал на Райпотребсоюзе. В 45-м погиб, да, получается? Сіздің указ бойынша школаға присвоили, да. Его имя средняя школа Базгиева. Вторым секретарем райкома, младший лейтенант, да, форсил Одер до подхода, погиб в бою. Он его запытал специально, посмертно,
Обидно, целых 5 минут. Слушай, У меня был тоже снайпером был. Его однополчане в прошлом году приехали живые. Они рассказывали, он, говорит, за свои деньги пушку купил. Когда Кенигсберг брали, вот снайпер, говорит, его убил. Не, шуны табыргаяли, не. Оказывается, деньги давали. Он как танк подбивает, определенную сумму давали. Там БТР определенную сумму давали. Он деньги собрал, пушку купил. Оказывается, тоже было. в 45-м погиб. 21 год. Кенигсберг когда брали. Они все что-то у вас смотрите, да? Бұл Фархуддинов тоже. Школа имени Фархуддинов, мен тубесен. Нетте жимердали, ураган, Мишуринским сельском поселении. Тоже имя в школе присвоено. Да. Был после войны умер Да, на Украине. А родился здесь, в Шаране. Рядом граница Татарстан он родился. Он еще Украина. генерал-майором, а в мае еще в вооруженных сил Украины был, в Киеве похоронен, Да. получается. Это летчик. майор. Летчик А, был, я. мынау Венгрияда Шыққаш, шунда Ух ты. В ноябре 1956 года, после выполнения превосходящего на свой кстати, зенитного обстрела самолет был сбит, экипаж погиб. Венгрии. Венгрии, Когда да? революция была. Ай-яй. Салих Советов. Так-то біздің район былай, все списки обновили, Ради Фаридович, нелерді. Очень. Работал в колхозе, да то скромный был, он даже такие ордена не одевал. Кто ветераны были, я их даже помню. Они стеснялись ордена даже одевать. Кавалер ордена тоже видно, герой видно. В Шаранском районе последовательно создают условия для занятия спортом. Глава Башкортостана Ради Хайберов направляется в детский центр, где в прошлом году провели капитальный ремонт и построили площадку для сдачи норм ГТО с мягким покрытием. Владыка Новосибирского лик святых причислен, Николай Ильин. Его расстреляли. 37-й. Неде. Yok, мында эшләгән в 17 году. Он уехал в Новосибирск. Его там расстреляли. Его там. Он был компрессорной станцией. Да, добрый день. Директор Центра детского творчества Ядов Ради Хайберов. Да, очень приятно. Добро пожаловать. Да, пойдемте. Был чемпион тэквондо по России. Наш центр детского спортивного творчества, смотрите, вот наша площадка, является оператором по внедрению комплекса готов трудовое оборудование по муниципальному району Шаранский район. Из федерального бюджета мы получили вот площадку ГТО на сумму 2,5 миллионов рублей. И здесь 26 тренажеров на различные виды мышц и также тестирование ГТО, где и для инвалидов есть, и для детей, и так далее. И здесь мы будем эксплуатировать. По 2016 году мы начали по внедрению ГТО. Мы занимали 49 место среди муниципалитетов. На сегодняшний день мы находимся в десятке лучших центров по тестированию ГТО. Но есть интерес у молодежи? Конечно, есть. Вот в прошлом году мы протестировали около 1500 человек, из них 668 обучающихся. Из них сдали более 200 человек, 101 на золото. Я сам являюсь тоже золотым обладателем этого значка, тренер. Я сам являюсь тренером. В прошлом году вот на чемпионате Европы я занял серебряным, стал призером по тэквондо ГТФ по ветеранам. Директором нашего центра детского творчества является Хусайнов Салат Магданович, мастер спорта по национальным видам спорта, по национальной борьбе куреш. А результатом основной деятельности нашей организации являются результаты наших воспитанников, которые выступают на районных, республиканских, всероссийских и международных соревнованиях и становятся призерами-победителями. Удобно, да? Да, очень удобно. Вот это тренажеры. Да, Очень удобно, все очень долговечное, то есть все обработано таким образом, что хватит на долгие года. Да. Зимой не стали. То есть это мечта района, как бы. У нас было хорошо, будет еще лучше. Да. Біздің мында да микрорайон. Mana шунда халық жүргенде, даже чтобы мында кірсең, заниматься етсең. Да, за последние года здесь проведен ремонт
по фасаду здания, по кровле, по санузлам, асфальтирование, ограждение, по освещению, канализации. Вот фасад здания, видите, у нас какой красивый. Регалии. У нас ребята заходят по национальным видам спорта в команду Республики Башкортостан, где выступают в честь республики, отстаивают на международных, на всероссийских соревнованиях. В прошлом году у нас воспитали одного мастера спорта, 5 кандидатов в мастера спорта по борьбе на поясах, 2 по национальной борьбе куреши. Прекрасно, Вентиляция, прекрасно, ладно, да. Тренеры есть, да? Да, А какие тренера все виды вот У борьбы? нас мы ведем работу по 6 направлениям. У нас есть физкультурно-спортивное направление, естественно, научное, художественное направление, туристско-краеведческое направление, художественное и социально-педагогическое. А секции здесь вот какие здесь Здесь секции? у нас проводятся секции по национальной борьбе куреши, вольной борьбе, дзюдо, есть гимнастика здесь. Также укрепляют у нас ребята, наши воспитанники, мышцы свои. Здесь же ведется и творческое направление, там кабинеты у нас есть. У нас 36 совместителей, где мы охватываем более 2300 детей по району. У нас во всех школах есть у нас совместители. Вот это основной зал один, наверное, да? Yok, bizim trende var bir de. Ну, это в смысле школа, Да, а это здание вот центр, здесь вот. где Да. методисты находятся, у нас 3 методиста работают, один Yapılar замдиректора. düşünüyorlar, metodistlerini Да, мы görüyoruz. вам покажем. Bunlar подвалда, Ради Фаридович, bunlar подвалда. У нас вообще не было. Не было у нас. Конечно. А в районе секции бокса есть, нет? У бокса было, но сейчас, так как он на пенсию вышел, человек уехал. Я подскажу, все-таки секция бокса тоже должна быть. Хорошо, будем направление. Нет, я вам помогу с тренером, я федерации бокса скажу. Хорошо. Bizim şu bareslerin alır. Boks var ya trende. Temazdan gelirler trener. До свидания. До свидания. Посетили Спасибо. нас. Спасибо. Очень благодарю. Успехов спортивных. Спасибо большое. Молодцы. До свидания. Скоро откроем. Хорошо. Ради Фаридович, Да? впечатление от спортивного комплекса какое? Вы же все-таки спортом тоже на «ты» уже с детства. Ну, очень хороший. Я вообще любому спортивному сооружению радуюсь. Ну, вот молодцы, они очень по-хозяйски подошли на месте кинотеатра. Так бы он разрушился, глядишь. Они его почистили, сделали хороший, самый настоящий хороший борцовский зал. Вот, активные ребята, молодцы. Каких видов спорта еще вот можно добавить, как считаете? Здесь мы идем сейчас, у нас же немножко перерыв по нашей программе бассейнов, вы знаете. Мы до 2024 года, я эту задачу не снимаю, мы должны в каждом муниципальном районе, чтобы был бассейн. Вот здесь вот тоже бассейн строится. Немножко только надо подтолкнуть эту всю историю. Поэтому скоро у них будет бассейн. Вот эту площадь я им помогу тоже привести прям в суперсовременный вид. У нас же по фольклориаде у вас площадка здесь Да, должна вот быть? здесь, Вот здесь, вот, да? вот здесь, да. Вот мы сделаем площадку к фольклориаде здесь. Поэтому, столько забот, столько дел, что... хорошо, что везде, вот я сегодня в Бакалах, в Шаране, команды работают, стараются, двигаются. Спасибо. Спасибо. За несколько дней до визита главы Башкортостана Радия Хабирова Шаранский район оказался в центре урагана. В результате сильных порывов ветра пострадали десятки сельхозпредприятий, социальные объекты, жилые дома. Об этом в том числе шла речь на совещании в формате «Час главы». Район производит такое приятное впечатление. Я смотрел данные по экономике, они неплохие у вас очень даже. Поэтому спасибо за такую активную работу. Я предлагаю сейчас тогда посмотреть, какие у вас есть проблемы. Мы всегда, когда проезжаем в район, всегда выслушиваем глав и пытаемся помочь вот в этих задачах. Поэтому возможности такие у республики есть. Шаран, еще раз говорю, у нас хоть и далековато, хоть и небольшой район, но очень славный, с очень хорошей историей. Поэтому давайте, что вас волнует, посмотрим. Ради Фаридович, в основном вопросы, которые проблемные есть, всегда они решаются совместно. И вами они оказывается помощь, и министерствами. Но вот у нас произошел ураган в воскресенье. В основном вот его результаты надо сейчас подправить. Сколько примерно есть понимание суммы денег? Школа пострадала. Вот тоже кровля потерялась. Вот это вот, да? Да.
Это сумма, все? Да, сумма это. И знаем его результаты. И загородный лагерь тоже был отремонтирован. Его, Вот этот вот, который, да? Школа была, мы его типовой загородный лагерь отремонтировали. Хорошая кухня, хорошая там возможность отдыхать детям были. Так, а застраховано, не? Не страховали, наверное? Нет. Не страховали. Вот зря не страхуют они. Ну да, сельское хозяйство за ущерб Это пусть по линии Минсельхоза идет. Так. И люди, некоторые, 6 домов вообще крыша тоже оторвала. Но мы их уже тоже оказываем им помощь, уже там из бюджета тоже будем выделять. Ну, это для информации. Я понял. Да, такой ураган был. Даже вот телевизионная башня была, его построили в 70-х годах, вот его тоже свалило. Восстановили, нет еще? Нет, его там уже не подлежит восстанавливанию. Но без... Вы к 1 июля, если сделаете, успеем, все успеете, даже да? еще пункт голосования, участок голосования. Так, с этим мы дальше. Значит, мы договорились еще на следующий год увеличим финансирование на дороге в 2 раза. Там посмотрите, чтобы было. Поэтому я думаю, что будем развиваться.